Всем привет! Сегодня у нас наконец-то семейный выезд на дачу. Я поогородовал, а другие занимаются кухонными делами. Чем занимаетесь? Готовим поесть. Приехал повар. А еще флорист. И кухонный помощник. Пойду пока себе клубнику наберу. Ведь никто не знает, где моя клубничная грядка спрятана. Еще мы сегодня ждем друзей ближе к вечеру. У нас будут шашлыки. Хотим приготовить шурпу на костре. Ну и посидеть у огня, погреться, поболтать с теми, кого очень давно уже не видели, соскучились. Так что с нетерпением ждем вечера. Ох, сегодня шурпа у нас будет с настоящей тушенкой. Понял, розмарин никогда не распушивай. Иначе он будет плохо Учу сына готовить простую и вкусную еду. Он, конечно, уже наелся сырого картофеля, но и лучок он хватает. В следующий раз они подошли. А теперь вмешивай. Стенки нагревают, что ли? Жар с них забирать. Понятно? Да. Обожаю, когда мужчины готовят. Обожаю, когда женщины обожают. Время обеда. Уже разлили. Уже съели? Уже почти съели. Ой, как прекрасно. Прекрасно на костре. Колечко надо снять, оно фиксирует эту синюю штуку. У нас потекла труба. Точнее, она... Как это сказать-то? Лопнуло. Лопнула. Вода не вся целиком стекла. И Вот так колечко сюда зажимается надо и ремонтировать. трубу как раз фиксирует. Что мы делаем? Но это не женское дело. Это мужчина должен заниматься. Поэтому хорошо, что у меня есть такой мужчина. Сначала вот это делаем, потом колечко делаем. Записывай, чтобы не забыть. Ремонт 2-минутный. Вот и все.
теперь можно включать воду, и она у нас будет набирать воду в душевой бак. Боже мой, какая красота. Очень красиво получается. Очень красиво. Правда, там было самое начало. Покажись. Немного позже я отвезла Олю домой, и когда приехала, то увидела вот такую потрясающую картину. Мужчины готовят. Прекрасно. У нас сегодня дружеская встреча. И мужчина готовит ответственные заготовки. Это лучший женщины день в моей танцуют. жизни сегодня. Для меня Конечно. урвала. Моя дорогая. Очень моя, соскучилась. Ой, какая прекрасная женщина с букетом. С прекрасным букетом жасмина. Держи, сейчас мы его красиво поставим. Спасибо. Муа. А что ты детям не хочешь купаты пожарить? Нас едят. Нас? Сделаешь звонок за йогой. Да. Пока. Моя красота. До скорой встречи. Наша встреча, надеюсь, будет теперь почаще. Да, Даша? Давайте. Пока. Спасибо, что приехали. Спасибо, что позвали. Пришло время и для вот этих красивых пионов с розовым отливом. Они немного позднее зацвели. И смотрятся очень хорошо. Зацвела моя новая роза. Вот такая вот она, миленькая, которую сажала весной, роза кис. Купала в питомнике. Еще одна розочка пока набирает бутоны. С нетерпением жду, когда она зацветет.